Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Кто из нас в жизни не испытывал такого состояния души, при котором не видел смысла ни в своей жизни, ни во всей жизни этого мира? Кто никогда не испытывал дурного расположения духа или раздражения, которое было мучительно для окружающих близких нам людей? Пожалуй, трудно отыскать такого человека на земле, который не переживал бы подобного состояния, не иначе определяемого как уныние. Уныние – это состояние нашей души. Оно не зависит от внешних обстоятельств, как многие считают. Оно напрямую связано только с внутренним миром человека. Если человек размышляет о себе, делает выводы о своих поступках, пытается исправить что-то в своей жизни, то его внутренний мир, безусловно, натренирован и готов к любым вызовам. Но если человек, напротив, живет только внешней жизнью, видимой людям, не углубляясь вовнутрь себя, не оставаясь наедине с самим собой, то, безусловно, он будет подвержен таким состояниям, при котором мир кажется некрасивым, люди неприятными и недобрыми, и все дела их глупыми и ужасными. Лев Николаевич Толстой говорил, что только люди, живущие одной внешней жизнью, то есть не имеющие внутреннего мира, а к таким относятся неверующие люди и очень маленькие дети, могут менять свое отношение к жизни из-за внешних причин. То есть руководствоваться только эмоциями и видимыми обстоятельствами. Но состояние тела, усталость, голод и болезнь не влияют на душевное состояние человека. Они всего лишь ослабляют его деятельность, не влияя на направление. Так считал великий писатель. Медицинского лекарства от уныния нет, но есть по крайней мере два пути, следуя которым можно пережить уныние. Первый путь – это посмотреть на жизни других людей в истории, или не надо далеко ходить, вокруг вас, на вашей улице, в вашей работе, в вашем доме. Наверняка вы найдете десятки людей, которые, находясь в худшем положении, чем вы, не обозлились, не позволили себе раздражаться и падать духом. И тогда вы убедитесь, что дело действительно не во внешних обстоятельствах, а в вас. Второе – это ничего не делать и не предпринимать, а дожидаться, когда пройдет это состояние. Чем меньше действий, слов и поступков вы будете делать в это время, тем меньше ошибок совершите, тем меньше найдется поводов перед другими людьми просить прощения. Древние мудрецы советовали, когда вы испытываете чувство недовольства собой и всем окружающим миром, уйдите как улитка в раковину и выжидайте времени, когда пройдут те условия, которые ввели вас в это состояние, и вы будете в силах делать снова дело своей жизни. Заканчивая программу, хочется сказать словами из правил хорошего тона, написанных древнегреческим философом Эпиктетом. «Надо стыдиться, — говорил великий философ, — как дурного поступка, своего недовольства, и знать, что если у тебя что-то не ладится, то не рассказывать об этом надо другим и не жаловаться, а поскорее постараться поправить. Всего вам доброго и не унывайте. Помните о самом главном, что первое правило в нашей жизни – это быть всегда счастливым и довольным. Удачи вам!